Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Да, любую любую тему да любые темы обсуждаю. Ну То все сводится к войне, войне всегда. Да. К войне, понятно. С какого региона будете? Я из Курска. Соседи соседи с вами слушайте. Я из города Сумы. Понятно, соседи, да. Что там этот командир Чаяхмата, Ахмата, Лапи он контролирует уже ситуацию или еще она у него не под контролем? Есть... что у вас с микрофоном. А ну еще раз. Я говорю, что ты имеешь ввиду контролирует? Ну ситуация, которая да. происходит в Курской области сейчас, боевые действия. Лапетел один ее контролирует или нет? Ну вообще-то он руководитель... Но он же говорит там в ежедневных сводках, что ситуация якобы под контролем. Или не он? Ну, относительно под контролем. А, относительно. Да. Это последний, последний, раз он говорил, относительно под контролем, да? Или уже заблокировали Почему? я, не, я, я, не, я не знаю, не я его не смотрю, не я не в курсе событий. Я просто знаю, что в данный, данный момент, в принципе, под контролем. А, да, а... Первую, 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 первую неделю где-то приблизительно было не под контролем. Ваша там марширование, как Сейчас угу. уже чуть -чуть другая сторона. То есть она... она под контролем или противника уже вы успели остановить, заблокировать его продвижение? Как, как, ну, какая как, ситуация? как, как, как уже, как в неделю уже, в принципе, заблокировано. Да, берутся какие-то населенные пункты, берутся наши населенные пункты, но уже таких продвижений, как uh, первую неделю. А, все да. понял. Вот это я хотел узнать. А то я смотрел его сводки. Он что-то там в первый день сказал, что якобы пропустил ВСУ, не увидел, да. Они разминулись на границе. Второй я день. Не, я, я, я не, не смотрю, смотрю его, его я, я не, не могу это а, сказать. Ну, я понял. Вот меня просто интересовала ситуация. Критическая остановили подконтрольное блокирование. Ну, ничего, ничего критического, сейчас, сейчас идет какой-то какой размер. И... Иногда. Населенные, Населенные пункты, пункты из рук в руки переходят, переходят какие-то иногда да, вы да, берете, да, какие-то да, мы да, берем. Да, ну, вот так такая... Ну, ну вот такая. Вы, ос, вы освобождаете у себя на территории, а мы захватываем. Ну, пусть, пусть будет так. Ну, оно так в принципе и же есть. Мы же на территории другого государства мы захватим. Ну, пусть, пусть будет так. Ну, видите. Ну, я понял. Ну... У меня больше вопросов нет. Вы просто сказали, что вы из Курска я хотел поинтересоваться, вот именно, его словами. Да я, я не, не знаю его слова. Не, не, все, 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 тема закрыта. Вы можете О, предложить. Я тебе, я, я тебе говорю, говорю то, что, что знаю, вами, я вот через знакомых. Не, понял, понял. Ну, так, так все, все, в принципе, в принципе относительно. относительно спокойно. спокойно. Ну, нет, военных стало, стало побольше. побольше. Стало, Стало побольше, побольше раненых, раненых конечно. А, так, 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 так. а, видел, что, что в... видел что в Курчатов и Курск привезли укрытие, да? Плен, плен да, а, привезли. Укрытие. То есть? Ну, укрытие от бомбежки. А, укрытие? Да. Ну, я имею в виду плен. Привезли плен, это, это, да, а, это, да, вот он, распределили, распределили зону нашу. А, а укрытие? Укрытие укрытия пасты, пасты увеличились и поставили, поставили там же бетонные, бетонные укрытия. Но а на остановках я пока не видел. Ну, не, я видел, что там 60 штук привезли в город Курск, уже начали расставлять. Э, на, блокпостах. на блокпостах. Не, не, да не, куда там, не на блокпост. а, да, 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 да. Серьезно, это блокпост был? Ну, давайте посмотрим вместе. Я, возможно, ошибаюсь. Возможно, это действительно какой-то блокпост. А ну, смотрите. Ну, посты. Я вот последний раз ехал, блокпосты а, были ставили. Углы. Вот это получается возле жилого дома, там где магазины, это э, блокпост, да? Как а какой это адрес? Подожди, я не вижу. Слушайте, пуховики, Сиб... это? пуховики, Сибирь. Сибирь. Я не знаю какой это у вас магазин. Могу загуглить и сказать вам. Сказать? Ну, за скажу. какой улице? Я, я просто не встречал. Я, встречал. Не я как бы... Понял. Сейчас, сейчас посмотрим. Ну, понимаешь, в городе живу, живу, есть. Поэтому... Откроем карту. Я пока укрытие не видел. Курск. И здесь впишем пух, пуховики. Сибирь. Так. Так, так. Ой, куда она пропала? Курск. А, нет, слушайте. Так нужно по, по ресторану найти. Старик старик. Не, ну не послушай, это у тебя же должно что быть, быть там подписано, что, бля, где находится, находится? этот, блядь. А, это, бля, все, бля. Наш, я нашел, нашел, нашел улицу. Э -э -э улица. Что это такое? Энергетиков 52. Энергетика? Да. Энергетиков. Я что я, я даже что-то не ю... помню. Это возле Юго-Западного государственного университета. Там прям на развязке. Ну, я нашел этот адрес. адрес. Но Юго-Западный Юго университет, университет у нас есть. Энергетика да? пишет улице не помню. Ну, мне показывает Юго-Западный университет у нас есть. Ну, вот мне показывает, что на этой улице она Получается, вот идет улица, а через эту улицу уже идет юго-западный университет. Нет, ну, ну университет у нас, у нас есть юго-западный, но... А, не, слушайте, это, это... старый адрес, а новый студенческая улица 1. Вот. Напротив а, ну ст... вот, студенческая, я знаю улицу. Его. А, а, а новый, то ты мне новый, говоришь какую-то ебать несущую. Показала старую, сейчас вот показывает Студенческая, Да, то же, то, то же самое место. А, а как, понимаю, понимаю. Как, как понять, показала старую? Ну, я вписал в гугле, мне показало вот эту предыдущее, что я вам назвал. Е не, е ну У, у нас, нас такой улицы, улицы говорю тебе, не, не было. было. Ну, а ну, вот студенческая, студенческая у, нас... у нас есть. Ну, ну студенческая. О, я, я тебе, я тебе скажу, скажу так. Я живу в Курске, Курск, пока я укрытия, укрытия не видел. Не, я понял. Вопросов нету, я просто поинтересовался. Я вот, вот по кра... по краям города видел, видел, да, поставили, поставили посты, поставили досмотр там, ну и так далее. Я понял. Не, только поинтересовался, было интересно. Ставят, ну, молодцы, что ставят. Это правда. Боевые действия все-таки же происходят в этой области, возможно, и дойдут до города. Нужно преждевременно... Ну, ну нет, это, это невозможно практически. А у вас сейчас воздушная тревога, я вижу, в Курске, да? Ну, ну сейчас, сейчас именно нет. нет. А что взрываются уже ракеты какие-то? Какие, какие ракеты взрываются? Нет, нет. Нет. А ну, сейчас, секундочку. А нет, дроны летят. Вот местные жители сняли. Группа называется, группа называется Жасть Курск. Я тебе скажу так, у нас приходит смс. смс. Нет, а, пока ну все, я понял. Не, не, Это в Курской... В, да, в, данный, в данный момент нет, нету. В обед нет, прилетал и что-то наше ПВО сбили, нет, короче, это вот. Было это вот было где-то часа, наверное, 3-4. Сейчас пока ничего нет. Я понял, все, это хорошо. Ну да. Ой. Ну все, больше у меня вопросов точно нету. Я уже узнал, что меня интересовало. Возможно, у вас есть какие-то вопросы. Да, да ну расскажи, расскажи мне это. Знаешь, что интересно? Почем по у вас сейчас электроэнергия? Электроэнергия, сколько у нас сейчас в Украине? Слушайте, киловатт. Сколько я платил за киловатт? Я просто плачу раз в полгода, это нужно как-то поделить эту сумму. Че, я поделюсь? Зачем блин? Мне мы делить не киловатт, надо, мне скажи, скажи сколько, сколько киловатт, киловатт стоит. Нет, так я сейчас скажу вам сколько киловатт. Нет, 4... ну ты если поделишь, ты мне скажешь сколько ты платишь в месяц. 4,36 за киловатт. 4 гривны и 36, 4... 4 36 копеек. 4,36, да, это, это примерно, примерно почти 9 рублей наших, ну мы в разы раза платим. Ну плюс-минус возможно, где-то так. Я, Я, понял. понял. А, а почем по бензин, сейчас? Скажу. Ой, в зависимости. Ну, 50 гривен, 55. 55 гривен какой? какой? 92. Ух ты! Нормально. Ну, типа... Ну, потому что, ну, ну потому, потому что, что, у нас 55 рублей Но Ну, это я знаю. Вы же все-таки государство, которое производит, которое добывает нефть и производит атомные электростанции. Вследствие чего, здесь нету ничего удивительного. Ну, бензин на атомную электростанцию. Ты это имеешь в виду со Ну, да. Здесь нечем удивляться. Я помню. Тем более, у вас же все спокойно, ага. у вас войны нет. Это у нас война идет и цены растут, инфляция. Ой, растут. Как война нет? Да. Да ну, как да. Как да ну, какая у вас там война? Где у вас там война идет? Ну, послушай, ну, ну никто не объявил, не объявил войну. -то Вы тоже не, объявил войну. Тоже да. не объявили войну. Нет, так войну ну, никто да, не объявит. Я говорю о событиях, которые ну, происходят. Ну вот, видишь, у нас... а чего да, ты тогда начинаешь? 네, да, я говорю о событиях, которые... У вас вообще с 14 года операция. Она закончилась в 18 году антитеррористская операция. Да, да ты что, Австрия, там все остальное время британец и Луганской Ну что можете просто... смотреть, я же не буду. Чудили! Чудили, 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 чудили да, да, просто не да. буду сейчас ну, пытаться вам доказать, когда просто после разговоров пишите, когда закончилось АТО в Украине. Посмотрите документ о прекращении А После АТО, что -то, да, э, да. после АТО скажу ССО или ООС, я не помню. О, интересно, ну смотри, На Донбассе. Операция Объединенных сил. Операция Объединенных сил по поводу. Ну по поводу того, что там проис пр продолжались боевые действия и армия должна была стоять и защищать. А то есть у вас сначала educate... а потом стала объединенная операция сил, да? Так. Так как по минских соглашениям, так как по минских нужно было прекращать боевые действия и выполнять то, что там было написано, Украине нужно было прекратить, то есть то, что она юридически начала. То есть То есть получается, то есть получается вы подписали я закончу и а вы подписали в 15, а, а выполнять, выполнять начали через три года, года, да? Я закончу, и мы с вами продолжим, чтобы вы не перебивали и на будущее не смотрели. Антитеррористическая операция проводилась до 2018 года, после ее окончания, юридического окончания. Вот, Продолжалась ООО, ООС. То есть, объединенные силы э, ВСУ стояли там на блокпостах, и выполняли свою, свои обязательства, которые были объявлены юридически, есть когда объявили ага, по ага, на... Минских, в Минских соглашениях. В Минских соглашениях, если мы откроем. А, а Минские когда были подписаны? Были подписаны? Э, какие именно? Их же там три документа. Старые? Э, какие? какие? Третьих не было. не было. Как же? Комплекс мер по выполнению какие? Минских соглашений. Какие? Ну да я Это глупости. Это глупости. Это глупости. вы. Подписали, вы подписали, вы подписали по вторые Минские, когда? Как? Три документа. Точнее, Вообще, вы кто сначала первые подписали, не выполнили, ага. потом подписали вторые в 2015 году, ага. а начали, начали выполнять, выполнять их через три года, года, да? А, нет. А теперь, чтобы вы чуть-чуть ну три интересно. документа было подписано. Минские соглашения, комплекс мер по выполнению ага. Минских соглашений не, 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 и не, подожди. меморандум. Давай как с первых, первых Минских. С... Что было Когда были подписаны Минские соглашения, первые между тремя сторонами, то есть Украиной, Миссией ФБСР и Российской Федерацией, продолжались переговоры. Все эти стороны обсуждали те пункты, которые были подписаны. В чем, знают, они, в чем они занимаются? заключались в том чтобы российская федерация вывела всех своих боев с территории украины прекращение огня, прекращение огня, вот это вот первое прямо а прямо сразу а ну смотрите если же вы будете переживать да. мы же с вами не пообщаемся отвод всех вооруженных сил на определенный, на определенные на определенные расстояния с обоих сторон. С тобой сторон. С тобой сторон. А, тобой а, сторон. а, а, тобой а сторон. дальше уже обеспечение всей С, тобой с сторон. Всех сосуд... Значит, Украина не выполнила. Сосуд... Потом появились старые миссии. Мы же не сможем с вами пообщаться, если вы будете все время перебивать. Ну, вот так вот. Я перебиваю. говорю, вы задаете. Я, я, вы подчеркиваю задаете твои я не перебиваю. Я твои тезисы уточню. Ладно, я понял. Я сейчас буду подчеркивать то, что говорила миссия ОБСЕ. Где она? Российскую Федерацию и просила вывести своих а тя... Где, где, где? где? Р... ОБСЕ где? не зафиксировала факт присутствия российских войск? Минская декра... декларация и резолюции 2017 год в Минске, 5 и 9 июля. Что же обсуждали там во время вот этого сбора всех представителей миссии ОБСЕ со всех стран? И читаем, что говорят... Нет, ОБСЕ тут ни при чем, ОБСЕ это было позже. Давай, Минские соглашения, Минские соглашения, 15 июля. Так я же об этом и говорю. Или вы Не 17, 15. Так я говорю о том, о чем говорили... А ОБСЕ тут... И причем а вообще? кто же был подписан то Минское соглашение? Ну, да. Российская, Российская Федерация, Федерация а, Европейский, Европейский Союз, не был Европейский и Союз. представители Украины. Не было Европейский Союз. Ну, Европейский Союз, Союз, Союз я имею в виду Меркель, Не молод, было, еще какой б... Представители... А кто был? Здравствуйте. Ну, давайте откроем документ, посмотрим. Вот прямо сейчас. Минск, давайте, Минск, давайте, Так, где? Давайте. Мы? так, так, так. Вот, Минские соглашения. И посмотрим с вами подписантов. А вот здесь ниже да. написано. Участники трехсторонней контактной группы. Посол да. миссии ОБСЕ Хайди Тальявини. Э, посол, э, второй президент Украины Кучма, представители Украины, э, Украины и а? посол Российской Федерации в Украине, в Украине Зурабу, представитель Российской Федерации. Здесь подписал а? представитель Миссии ОБСЕ. Как это Подожди, а, что? А, Меркель, Меркель и Олланд что, что подписывали? Это следующий уже договор. И там же какой? Там же, какой, и какой там следующий? Комплекс мер по выполнению Минских соглашений. Да, да ты что, что? ну ка и расскажи. Еще, еще, еще есть один документ, меморандум называется. Опа, меморандумы уперлись. да? Не рассказали, вот, не да? рассказали по телевизору, что даже не три документа, что? еще был четвертый да? документ. Что? Вот. Да что, да? Да и, и что выполнила Украина? Украина? Ну, расскажи. Украина отводила все свои войска, так как Украина за вот этих 8 лет вошла да. со а, всех. А, а. А как вы задали вопрос, а я отвечу. Нет, послушай Украина, меня, я тебе сразу твой ответ оппонирую. Оппонирую на твой ответ. Опанирую, опанирую на твой ответ. Закончу. Порошенко Закончу, в этот момент говорит. заявлял, Значит, что, блядь, что мы тут жаль и совершают зайти серую территорию. Вопрос. Их не дел... ты будешь, Что ты мне рассказываешь, дружок? Ты дружок, ну не пили. Нужно истерить? ты задал вопрос кто никто решить? не истерит, я это тебе факты подкидываю что украина факты подкидываю. Подкидываю. Что украина подкидываю факты Еще раз. что украина выполняла по минских соглашениях это нужно давай, было отвести давай. Вот, ты, вот ты сказал я украина тебе тебя... это территория стала серый вот, вот это нужно вот это тебе. Сделать вот, вот. украина это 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 Вот ты это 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 интересно общаться с человеком, который а горит А мне тоже не интересно, ты если ты мне сразу пи*** Я тебе читаю документы а у тебя... Я тебя. Не... Миссия ОБСЕ к Минским соглашениям здесь ни при чем. Это Европейский Союз был. О России там никто ничего не говорит. Скажи, давай прочитаем А не нужно читать это